Даже детеныши носорога являются очень опасными существами. Поэтому я построила эту клетку. Ого, как он съебался. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весной в сене к нам летит. Конечно, такой, блядь, трудная сука задает, блядь. Заебала эта училка нахуй. Сладкого? Ні. Я тут відео знімаю. Ти що? Ти брешеш, давай, фоткай. Сладкого? Я відео знімаю. Сколько стоит? 370 рублей. Сафонов? Оплатить? Стоит 250 рублей. Да. Сафонов? В кассу оплати, попробуем. Блять, горох разлетелся. Так, Владимир, что вы делаете? Малину хаваю. Это ложь. Мы зафиксировали, как вы ели малину. Все это время в этих кустах была скрытая камера. Это, блядь. Мою посуду.